Где этот чел прячется? Они тут так этих челов прячут. Хрен ты их найдешь. Один вообще за забором там... О, вот. Вот надо его так спрятать. Вот реально. Я то бить 10К на тапов. Не, не, андрюха У тебя там глючит. 10К всего, 9200 всего. Э -э, глючит. Оно до какой-то степени засчитывает лайки, потом перестает. Так что, братан, это. Ты там э -э, делай перерывы, потому что не все засчитывает Так. Батрак солома. А что с ним поговорить? Все, есть. Я именно такой, да? Расследователь такой, слышите? Весь в крови, окровавленный, нос разбитый, короче. Э, там какая-то... Все, сбоку тоже. Я думал, это шина <coughs> какая-то доложена. Короче, вообще весь в крови такой. Такой чел ходит, тут умничает. Важный. Я там ищу кого-то. У меня 5% на, поли... на телефоне, 5 людей на стриме. Ну... Бывает, бывает. Спасибо за лайки, ребят. Спасибо, кто тапает 11 тысяч. Так, ты закопал труп романа. Слама. А, ну да, Дым что. Всех. Мне все ведомо. Ты закопал труп а роман, романа, романа посреди леса. Что? что? Как? Ты. Неправда твоя? Даже не пытайся выкручиваться, у меня свидетель имеется. Черт, вот клянусь, не лежала у меня душа в этом вязаться уже зато Это Где все девчонка. Павлена? Где И павлена? Ничего я тебе не скажу. Так, что-то тут уже начинается. Вот, блиц, слава Украине. Юэй, это, подожди, это у тебя ник? Вот, блиц. Да, это ник, вот, блиц. Я думал, ник, слава Украине, Юэй. Братанчик, героям слава, дружище. Э, так, признайся, и я ничего, и признайся, и ничего тебе не будет. Ты успокойся, я не хочу причинять тебе вреда. Э, так, ну давайте, успокойся, я не хочу тебе причинять вреда. Я не хочу ему вреда причинять этому челу. Будь в клейду. Будь покоен не, я тебе вреда не причиню. Просто хотел не узнать, не что, что на самом деле с Павленой и Романом не приключилось. Романом. Нет, Нет не так, не не так не годится. Ты же вызнал, сдашь нас, Рихтер. Провал, провал, провал. Ух ты. Смотрите. Ух ты что. Вот эта бычка, прикиньте, завалила меня. Сдавамся. Вот это да, вот это чел. Хорошо, хоть я его это не умер. Так, выкладывай. Хватит, Мам, хватит. Ма, я заканути... тебе все расскажу. Все. Мы Мам, не думали, так, что этим закончится, клянусь, ага, клянусь. я тебе зацари. все расскажу. Так, так, так говори. Но, начало ну, началось Господи. все в корчме, мы там с, с, якишем с Якишем выпивали. Он туда не ходи, часто ходит, видишь, но когда идет, завсегда нас с братом с собой берет. И хоть мы не простые батраки, он не нам щедрот вина наливает. Так, продолжай. И Якиш как напьется, так начинают тот день понимать, сына, когда жены и сына лишился. А и они во время родов померли, и Якиш до сих, сих в том винит травницу Божену. Я уже не знаю, в чем еще она провинилась, но мальчонка помер, а она его не, пов... не, перекрикостила. В общем, младенчик умер некрещенный, и душа его навеки проклята. Это не по-божески. Так. А при чем тут Павлена? Хватит болтовни, где Павлена? Я кое-что знаю о детях, что умирают некрещенными. Так, ну давайте побеседуем, Ну хотя уже не имеет э, смысла, да, подружка? Хватит болтовник. Где павлена? Мне павлену найти надо. Оставь <говорит> свои бредни при себе. У <говорит> меня уши <говорит> вянут от твоего нытья. Где сейчас павлена? Это все Якиша вина. вина. Он, Он хотел божене отомстить и вбил моему брату в голову мы в эти мысли. Стали мы поджидать и, Павлену. Мы, мы шли за ней Пыривали по тропинке стыд, к пруду и там на нее накинулись. Но тут подоспел и этот дурень Роман. Как, как только увидел нас, налетел, будто кабан брань, под ранок, а, и, и, и ухватил моего земле, брата за а горло, и, и давай его колошматить. А Тогда я схватил камень а и треснул ему по башке со всей так дури. Я в жизни столько видел. крови не видел, Ну убивать ну, не хотел, клянусь. Панэ, нанэ, Господь всемогущий, а с павленой что вы что удумали? У ну, нее колени не подкосились, когда она его увидела. Но мой удар, брат схватил и и ее искал. и потащил я в скалы, а я пошел Романа хоронить. Не, не могли Пусти же мы ее отпустить, раз пустить, она пустит, все видела. Пустит, Каких пустит, она пустит, скала? Юго джелево там, там что-то вроде пустит, ущелья, пустит, а в нем пустит, старый схрон крадов туда еще лестница ведет. Вот я тебе все рассказал. Что? Что ты со мной делать думаешь? Так, ты заслуживаешь смерти, я тебя отпущу. Я тебя к Рихтриджу отведу. Вот, вот это правильно. Рихтридж это походу типа шерифа, что-то такое у них. Может он мне там пару денег даст. Так, давайте к Рихтриджу его. Делал, Вас ты обоих ты следует судить за тебе Вы Веду за тебя к Рихтриджу. А, Дальше тем, пусть он решает. Курва, курва а, я ты не ты хотел до этого доводить. Вот тебе крест. крест. О. Я привел тебе Славобора, его еще Соломой кличут, он батрачит он у Якиша, они с братом подстерегли Павлену и убили Романа, потом Солома закопал его в лесу. Бога ради, Солома, неужто правда? Мы не хотели никого убивать, просто решили припугнуть Павлену, а Роман на нас набросился, пришлось защищаться. Инджи, он правду говорит? отправь его на виселицу. Солома хочет себя обелить, он, но он должен быть наказан. Злого умысла у него не было, прими это во внимание. Солома хочет себя обелить. Но он должен быть наказан в любом случае. Человек завалил, слушай, камнем раскрыл голову и вот это говорит. Я не я и хата не моя. Давайте, наказан должен быть. Слама тебе всей правды не говорит. Они с братом напали на Павлену в надежде на будущие барыши. Я так и знал. Я посажу солому под замок, а там уже решу, что с ним делать. Спасибо, что притащил его и Роман, Роман был добрым христианином. Жаль, парня. Эй, еще. И, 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 и ничего, и никакой мне не ни репутации, ничего. Солома сидит вон. Прикованный Мне как-то подлечиться надо, ё-моё. Поспать, поспать, поспать. Где я могу поспать? У Романа этого дома. У Романа... О! Красное нарушение. Не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не. Никаких нарушений. Никаких нарушений. Я не знал, куда выйти, братан. Сорян, красное нарушение. Я не хотел. Вот то дают. Так, мне надо дом найти этого чувака. Я высплюсь, скорее всего, и. Ну, вылечусь. Так. Сейчас я вспомню, где он. Где-то на, на выходе был. Там стражник стоит. Идут тут стражники. Так, давайте. О, все, я понял где. Да хрените. Перепрыгивать начал.